Это называется из всех худших вариантов выбрали наименее худший. Из нескольких зол выбрали меньше. Калина проработал год, так в принципе для иностранца надо втянуться в наши украинские реалии, правильно? Я думаю, за этот год он втянулся, многие вещи понял, но если не понял, мы там постараемся еще ввести какую-то просветительскую работу с ним. Но я думаю, человек опытный, толковый, много лет в футболе, он все видит, все понимает, все знает. У нас есть обслуживающий персонал, который плохо нас обслуживает. Это судейский корпус. Он убивает зрелище. То есть он убивает интригу, убивает зрелище, убивает процесс. И причем, э, ну я вам скажу честно, они, да, они, судьи получают неплохие деньги, как говорите, 100 тысяч гривен за матч. 12 тысяч долларов, там главный арбитр 1006, боковые по 3, наверное, получают, ну или в какой-то приблизительной пропорции. Деньги вроде неплохие, два матча проведешь за месяц, получишь хорошую, хорошую зарплату. Ну, то есть у нас обычно украинец такие деньги не получают. Но цифры, которые фигурируют в скандалах... Я слышал. Они намного выше, они на порядок выше. Поэтому человек слаб, ему создаются соблазны. Я я тут арифметика простая. Бюджет клуба, допустим, вы знаете, сколько там, вы считаете, бюджет клуба? Ну, там, первой шестерки. Ну, там, скажем, от 20 до 60 или от 20 до 100 миллионов, правильно так, в этих пределах. Теперь давайте подумаем, если у нас 15 матчей, 30 матчей, да? Если на каждый матч на судью потратить, скажем, 300 тысяч долларов, это будет 9 миллионов. Но это намного дешевле, чем тратить 60 и получить. Так можно стопроцентный результат получить. Но 300 тысяч – это большие деньги. А цифры, я вас уверяю, фигурируют на этом уровне. 100, 200, 300, где-то 50. Это бесполезное занятие. Все президенты будут улыбаться, сжать руки, кивать головой, а каждый будет делать свое дело и прикрываться тем, что Суркис федерация, поэтому есть конкуренция. Поэтому недобросовестная конкуренция. Надо Суркиса убрать, у нас все наладится. Я считаю, что это все разговоры, прикрытие своих неблагонадежных дел. реально домовиться, да, с президентом? А не Нет, не, нереально. Президент потом скажет, что это не он, а это его директор. А директор скажет, что это не я, это у меня сторож на воротах. Он большой фанат, собрал зарплату последнюю и поблагодарил судью. У вас такие разговоры, были, да, с кем не, у нас все время периодически бывают такие. Но опять же, допустим, разговариваешь с одним президентом, а зачем вы там подобные вещи делаете? Говорит, ну, во-первых, мы не делаем, а во-вторых, пусть Сурки сойдет с федерации. С третьим говоришь, что ты с этим делаешь. Я говорю, а, как же мне бороться, если другое делает то же самое? То есть это замкнутый круг. Здесь нужны другие меры. То есть я считаю, что тут козлами отпущения должны стать арбитры.